Всем привет! Добро пожаловать на мой канал! Уже совсем скоро начнется подготовка к Новому году и Рождеству. Сейчас самое время готовить новогодние подарки, милые украшения и сюрпризы для родных и близких. В этом видео делаем пышные объемные цветочки серебристо-белого цвета, как и сама зима. Благодаря использованию парчи такие цветы прекрасно держат форму и объем. Весь перечень материалов, необходимых для работы, указан в инфобоксе внизу под видео. Нам понадобится белая атласная лента и парча шириной 2,5 см. Белая лента используется в качестве основы. Бусины. Я использую стеклянные бусины диаметром примерно 6 мм и проволока для бисероплетения. Стразы, кабошоны или полубусины. Основа из фетра диаметром 3,5-4 см, резинка и немного узкой репсовой ленты. Для одного цветочка делаем 18 вот таких лепестков. Для одного лепестка берем отрезки ленты и парчи длиной по 7 см. Складываем два отрезка, края обрабатываем зажигалкой. Не нужно склеивать края лент, они должны оставаться мягкими и эластичными. Складываем край ленты. С помощью пинцета сворачиваем завиток. Прошиваем его нитью. То же самое делаем с другой стороны. Убираем пинцет, собираем ленту на нить по краю. Стягиваем лепесток и прошиваем второй завиток. Выравниваем лепесточек изнутри и дополнительно прошиваем. Немного прошью его вглубь, чтобы лепесток лучше держал форму и не разъезжался. Лепесточек готов. Из подготовленных лепестков склеиваем цветок.
3 слоя лепестков. Первый слой 3 лепестка, второй 6 и третий 9. Склеиваем слои между собой. Цветок готов, а его серединку украшу стеклянным пришивным стразом. Чтобы металл не отклеился от ткани, подошью кусочек фетра. Далее сделаем листики из парчи и веточки из стеклянных бусин.
Подготовим основу с резиночкой, на которой закрепим цветок. It's written in stone, though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written in stone. I'm standing in the hallway, as I've done a million times before. Все готово, собираем работу. I have seen this room and walked this floor before, and the walls know every story I have told. Memories flash in front of me, I see them clearly. A life I once had is sealed in this house of concrete and stone. And I know, though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written in stone. Though I'm growing old, it can never be untold. The past, it is written in stone. Though I'm growing it is written in stone. And I know, though I'm growing old, it can never be untold. The past is written in stone. Though I'm growing old, it can never be untold. The past